4 июля, город Брянск на связи. В гостях у нас коробка шестиступенчатая от механика от Passat B6 с кодом JJY. Заливаем масло ровно 2,5 литра после ремонта на сухую. И коробка практически готова. Механизм выбора передач нужно смонтировать. Принимаем заявки на ремонт механических коробок Шкода, Volkswagen одним днем в Брянске. Запчасти в наличии.